Всем привет, это Мнев. Сегодня мы снова возвращаемся к периферии и немножко отдыхаем от работы над проектом, тестом и вообще всей этой мишуры. Плюс еще я уезжаю в небольшой отпуск, и для того, чтобы выпуски выходили, они были лайтовые и интересные, то будет много периферии этим летом. Ну и плюс летом надо отдыхать, играть и заниматься чем-то приятным. И для того, чтобы приятно было отдыхать, Asus выпустили новую клавиатуру ROG Strix Scope. И у меня Claymore есть, я им пользуюсь и тестил не так давно ROG Strix Flare. И вот эта клавиатура отличается немного от остальных, хотя очень сильно уж она напоминает Claymore. Обзор будет интересным, потому что клавиатура действительно достойная. Ну и всем, кто ждет PTB кнопок, скоро они появятся как раз таки на такой же клавиатуре, потому что на Computex уже была анонсирована вот эта новиночка с PTB кейкапом. Здесь же кейкапы обычные, так что те, кто топит за PTB, можете сразу устраивать срач в комментариях, писать за что тут отдавать 12 тысяч. И да, клавиатура это стоит сейчас на рынке, так как новинка 12 тысяч рублей. В общем, будет интересно, потому что клавиатура мне заинтересовала, так что поехали. Форма корпуса клавиатуры также напоминает Claymore, они очень сильно похожи, и в обоих случаях здесь металл. У Flare был пластик, хороший пластик, к нему нет никаких придирок, но металл все-таки лучше. Плюс здесь уже немного по-другому все оформлено. Есть вот этот скос, такая вот необычная новая роговская стилизация с этими углами, и выглядит это достойно на самом деле. Очень приятно смотрится на столе, но учитывая, что это металл, то на металле при такой плотной компоновке это все не сильно видно. Клавиатура у нас стандартная, почти. Да, американская раскладка, но помимо длинного шифта есть длинный Ctrl, уменьшенная кнопка Windows и смещенный немного в сторону Alt. Для шутеров это подойдет в самый раз, а вот для доты придется привыкнуть, хотя клавиши между собой очень хорошо различимы, и думаю, проблем здесь быть не должно, но это просто нужно понимать при покупке такой клавиатуры. Клавиатура у нас еще полноразмерная, но при том, что она полноразмерная, она довольно-таки компактная, что опять же очень большой плюс. Она короче, чем Claymore. Claymore универсален тем, что там нампад отсоединяется, и в принципе ты получаешь маленькую игровую турнирную клавиатуру. Здесь же у нас цифровой блок на месте, он никуда не отсоединяется, но при этом клавиатура довольно-таки компактно смотрится на столе, и если честно, тут под нож пошли нелюбимые мной клавиши управления мультимедиа. Клавиши управления мультимедиа на самом деле никуда не делись, они просто замаскировались. Они находятся с кнопки F5 по F12. Мы зажимаем просто комбинацию клавиш FN плюс Insert, и у нас они активируются. И вот когда я первый раз ее включил, случайно их активировал, я реально не понимал, почему я жму F5, у меня начинает проигрывать YouTube, а не обновляется страница. И с этим будьте внимательны. Плюс тут есть горячие клавиши, все это работает. И самый большой плюс данной линейки новых клавиатур это то, что они идут на новых переключателях. Точнее, не то чтобы они новые для модельного ряда Asus. Здесь есть и Silent, и Silver, а это конкретно Red. Cherry MX Red стабилизаторы в принципе тут классические для Cherry, что минус для меня, поскольку я люблю больше стабилизаторы, скажем, более механические, как у Claymore. И это дает особую смазанность при нажатии, но в целом как бы привыкаешь к этому, и разницу ты можешь почувствовать только на одинаковых кнопках, вот когда перед тобой стоит две клавиатуры, и ты поиграл в одну или другую игру. Что касается Cherry MX Red, они довольно-таки быстрые, но при этом шумные. В Ассасина мне было приятно поиграть на самом деле, и тут я понимаю, что если бы эта клавиатура была на Silver'ах, она была бы очень универсальной, потому что она практичная, легкая, удобная, небольшая, и вот очень хорошо подходит для того, чтобы на ней, проводить время за игрой. Подсветка также на свечах уже получше, не такая убогая, как у Claymore, она, банально она ярче, светодиоды качественнее, и это опять же плюс. И тут можно только похвалить Asus и добавим, что количество одновременных нажатий тут не ограничено. С обратной стороны у нас все красиво в стиле ROG, и это на самом деле не так важно. Важно, что здесь есть хорошие большие резинки, изменение уровня наклона клавиатуры, причем только в одной позиции, но прорезиненная ножка. На столе она стоит четко и плотно, и приятно то, что сделали специальный канальчик для провода. Сейчас мы его воткнем. Выглядит это так, и можно, при любой ориентации клавиатуры на столе, лево-право, там, куда тебе удобнее провод запихать, туда его увести. И более того, если у вас, проводная мышка, можно также мышку подвести сюда и вывести, чтобы провод, держался и никуда не укатывался, не скользил. В общем, удобная тема в плане кабель-менеджмента на клаве. Единственное, нету USB, нету звука, и в конкурентах, и в том же самом Flare, который стоит даже дешевле, это есть. И стоит понимать, что это
такая больше универсальная, компактная, очень такая, приятная внешнему виду клавиатура. И что хочу сказать еще отдельно, что было болезнью роговских клавиатур, это то, что символы были нечитаемые, непонятные. Здесь уже все увеличено, как у Flare, и здесь проблем с этим нету. То есть ROG шрифт, который не самый читаемый, чуть-чуть когда становится побольше, становится и, во-первых, яркий, и, во-вторых, он становится более приятный и виден глазу. Так что с этим проблем вообще никаких нету, и в принципе скоп можно рекомендовать как фанатам ROG, так и любителям чего-то красивого, компактного, миниатюрного на столе, но при этом с наличием цифрового блока. А цифровой блок, в работе нужен, и мне без него тяжело. Но играть с ним, с большими клавиатурами проблемно, а здесь, как выяснилось, очень даже комфортно. Вместе с этой клавиатурой я тестил беспроводной Gladius, который мне очень понравился, и выпуск будет следующий о нем. И, скажем, такой очень хороший комбо-набор, но очень дорогой, но при этом действительно хорошее качественное исполнение. Жаль только, что кнопки не PTB. В общем, отличная клавиатура получилась. В принципе, как все остальные клавиатуры ROG, только дороговато. Смотрим ее на силверах, либо на сайлентах, а то, что она появилась на сайлентах, это прям отдельная, очень-очень хорошая новость, потому что клавиатуры на сайлентах, механики, они крайне приятные. Единственное, я не помню, если Silent Black, потому что на Silent Black, прям становится совсем приятно, потому что она и жесткая, и тихая, и я очень хочу такую клавиатуру, но что-то я их не особо вижу на Silent Black. Silent Red точно есть. И в общем это получилась хорошая, достойная реинкарнация в более упрощенном виде Клоймера. Жаль, Клоймера второй пока не видно, чтобы его делали, но надеюсь, Asus сделает такую клавиатуру, потому что именно эта форма, именно эта компактность отлично смотрится как раз таки именно в турнирном обрезанном варианте. И еще хочу сказать, минус, который все-таки есть и который, немножко расстраивает. Добавили бы они сюда колесико, как на Клеймере, которые регулируют звук, либо отключают. Очень удобно, а тут этого нету и приходится жать FN Insert и регулироваться. В общем, клавиатура получилась хорошая, ставим большой палец вверх. С вас подписка на канал и всем пока!